Акция. Печь-камин буржуйка пламен Арии, страна-производитель, Хорватия, размеры печи, шаха ВХГ, 450 на 1001 на 400 мм, размеры топки, шаха ВХГ, 350 на 420 на 260 мм, размеры топочного проема, шаха В, 300 на 350 мм. Материал топки, чугун, номинальная мощность, 8-10 kW, объем помещения, 160 кубических метров, топка, глубина 26 см, ширина 42 см, высота 37 см, стекло 44 умножить на 29 см, КПД, 82, 1%, вес, 118 кг, подключение к дымоходу, верхнее. Диаметр дымохода 150 мм, топливо, дрова, топливные брикеты, цвет, черный, серый, отправляю почтой.